начинать играть в игру Getting Over Here. Как-то так она называется. Вот, давайте-ка я гляну быстренько настройки. Вот тут есть, да, это хорошо. Значит, то, что будет персонаж говорить, вы сможете прочитать, если, конечно же, не знаете английского языка. Так, я быстренько кое-что гляну, чтобы нам это не мешало. Вот. Давайте начнем. Игра очень простая в плане управления. Единственное, что нужно, это крутить молот и передвигаться при помощи него. Но вот сложность как раз заключается в этой простоте. Ну, я эту игру никогда не проходил, только запустил. Один раз. Вот, чтобы посмотреть, как она работает. Работает она вроде бы неплохо. Ну и, в принципе, концепцию игры я понимаю. Наверное. И проходимое дерево. Так, я не понял, кто застрял, да? Ясно. Чувак, нафига ты такую голову себе отъел? Жесть. Так, хорошо. There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the commute, if you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black, if you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it, if you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view, starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much. Feel free to go away and come back. I'll be here. Что я так сделаю? Чувак! Ладно, у меня другой... Хорошо. Я уже хочу, чтобы он в одно все место этот молот засунул. Так, хорошо. Еще раз. Заберись ты уже сюда. По-моему, первый раз у меня и то уж получилось. Я систему не очень понимаю. Чувак, заберись. Прошу тебя. О! У меня это почти получилось. Я, кажется, понял, что надо с деревом делать. Хорошо. Это только начало, первая преграда. Капец. Alright, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. Don't worry, I'll save your progress, always. Even your mistakes. This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiking. The author of that game was Jazuo, a mysterious Czech designer who was known at the time as the father of B games. And B games are rough assemblages of found objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following. They're built more for the joy of building them than as polished products. Так, ну сюда я могу зацепиться, я не могу перепрыгнуть. Может, корявый. Я. Вон. Встретились два корявых человека. И я! In a certain way, sexy hiking is the perfect embodiment of a B game. It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer. That act of climbing, in the digital world or in real life, has certain essential properties that give the game its flavor. No amount of forward progress is guaranteed. Some cliffs are too sheer or too slippery. And the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything. Как меня бесит это. Ну ты, блин. Ну кто тебя об этом просил? Я ведь опять туда не заберусь. Блин, неудобно. Неудобно. Мне реакции не хватает. Цепись, родимый! Я, по-моему, больше потею, чем он. Так, а что дальше? Я не хочу падать. Блин, проблема. Проблема. Вроде бы... Оттолкнулся. Но... О, корявый ты дебил. Скорее всего, я это сам себе говорю про корявого дебила. Да, блин. Такое ощущение, что ему проще назад прыгать, чем вперед. Я не знаю, сколько разработчики над этой игрой думали. Сволочи. Так, окей. Что-то убился. Ну а что в таком случае делать? Я не понимаю. Это слишком сложно. Может, ты можешь управлять только, получается, вот молотком. А сам чел вообще тебе не хочет помогать. Оказывается, мозги есть только у молотка. Почему первый раз лучше получалось? И... Давай, давай, давай. А ведь это только начало. Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut. Так, вниз. Релакс, музыка. Чтоб тебе больно было каждый раз, когда ты падаешь. Ёбаное весло. Mm-hmm.
Надо себя как-то выстрелить, но у меня что-то один или два раза это получилось. А больше вообще ни в какую. Да не сюда, мужик. Не сюда. Давай, да, повыше, повыше. Вот что ты делаешь? Нет, нет. Так, хорошо. Немного, немного. Я тебя не просил это делать, сволочь. Окей, что-то уже получается. Да ты специально это делаешь, да? Вот как он так умудрился? Я даже не знаю, разработчик это специально придумал или нет. Пытаешься залезть наверх, получается, что ты отталкиваешься. Это подстава. Я снова тут. Да поверни ты уже этот молоток. Давай, давай, отпусти. You can hit the escape key if you need to change the mouse sensitivity. Да не, не надо. Чувак, отдельный совет. Конечно. Что ж такое? Ну отпусти ты уже. Мужик, расслабься. Окей. Может мышцы свело, я понимаю, но... А, это я не то делал, хорошо. Чувак, было бы прикольно, если бы у тебя типа волосы в реальной жизни росли. Ну и типа в реальном времени. То есть ты теперь лысый, а там, чем дольше в эту игру играешь, тем. Блин, тем длиннее они становятся. Что ж такое? А, значит, это ты виноват, да? Я так и знал. Я так и знал. Может, ты, чувак, высоты боишься, я не знаю. Сволочь! Да-да-да-да. Отпусти, отпусти. Нет, ну может быть, если не торопиться в этой игре, и получится больше. Там какой-то маяк. Давайте не торопимся, не торопимся.
Блин, ну все, все равно выстреливать надо. В таких моментах. Не-не-не-не-не, забудь. Вот да, правильно. Забудь о мирских проблемах, чувак. Спокойней. Забудь о том, что ты должен мне мешать играть. Гребаный стакан! Нет! Oh, it happened again. Keep on trying. Don't let it get to you. Чувак, какого хрена? Давай, давай, давай. Мне это во снах снится будет место. Хорошо. Какого хрена тебе ты прыгаешь, как ужаленный, а? Давай, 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 давай. Окей. Так, засунуть не надо, давай. Не-не-не, стой, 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 стой. Стоп, стоп. Может, ты по-английски только понимаешь? Да. Нет, чувак! Забудь, чувак. Забудь слово назад. Я слышал разочарованность в твоих устах. Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead tree that blocks что the way to там the было? Rest of the game. Это вообще реально пройти? It might take you an hour to get over that tree. And a lot of people я, конечно, понимаю всякие там блин, спидрайнеры с умом и китайцы. Trying to find a way up and over. А спидрайнеры китайцы еще больше умеют. That lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time. In that sense, every pixelated obstacle in sexy hiking is real. Окей, спокойно. Я снова тут. Мы снова с вами. Спокойно, спокойно тебе. Отпусти. Давай, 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 спокойнее, чувак. Ну ты сам туда, да? Забудь, чувак, забудь слово лево. Погоди. Отпусти. Да, все, все. Спокойно. Спокойно. Спокойно, все, все. Поднимаемся. Так, куда надо? Вроде... Вроде направо мусорной баке. Ага. Чувак. Я не просил этого. Спокойненько. Ну... Спокойно, спокойно, спокойно. Отпусти. Да. Молодец. Молодец. Фу. Я не туда хотел. The obstacles in sexy hiking are unyielding.
and that makes the game uniquely frustrating. But I'm not sure Jazuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this mountain. I'd have an idea for a new obstacle, and I'd build it, test it, and it would usually turn out to be unreasonably hard. But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault as a player rather than as a builder. Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them, and it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real. Вы бы сейчас мое лицо видели. Так. Не надо, чувак. Так, хорошо. Да. Опустился. Так, ничего тут. When you're building a video game world, you're building with ideas. And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into a certain shape that can be played with. And in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas. Какая дзен игра. Опустись, прошу тебя. Отлично. Так. Я так понимаю, нужно за вот эти вот лампы цепляться. Как это делать, я пока что не особо в курсе, потому что... Вроде ты делаешь скачок при помощи молотка, и он у тебя вытянулся. А после этого я начинаю судорожно махать мышкой, и у меня ничего не получается. Спокойно, я говорю. Вот так вот, молодец. О! Ты там зацепился за что-нибудь, нет? Не, ни за что ты не зацепился. Да, давай, родимый! Это жестко, это реально жестко. Да ты издеваешься? Геймдизайнер тут умудрился придумать такие вот вещи, что ты только вот мышкой не туда поведешь, ты улетаешь сразу. Гравитация как-то странно работает. Спокойно. Давай. И... Ну, почти. Почти хорошо все. Ну, блин, там с прокруткой проблемы. Вы чё? Да, еще было бы прикольно, если бы появлялся загар. Но вон у него немного есть, и там плечи более сгоревшие были. Борода бы больше была бы. Ну, я имею в виду к теме со временем, что у него тут прическа появилась. Он бы исхудал весь, как Робинзон. You've done this part before. You know it's possible. Just do what you did the first time. Че? Когда я это прошел? И вообще о чем? Да чтоб тебя! Блин. Спокойно. Блин, за вторую лампу бы зацепиться, там уже проще будет.
Что ж такое? Я не это хотел. Да блин. Оперный театр, а? Чё тебе не имеется? Так, все, спокойствие. Ты обиделся на слово, что тебе не имеется? Ладно. И... вперед. Отлично. Чувак, мы справимся. Поверь себе. Я сказал, поверь в себя. Итак, спокойно, спокойно, я говорю. Хоть бы у тебя руки отсохли, а? Да-да, yes. Ты не смог все заложить. Вот так вот. Теперь вот так. Что вообще какое-то место, капец. Что ж такое? Спокойно, спокойно, я говорю, спокойно. И... Чувак. Давай. Чё тебе не имётся, а? Мне тебя снова обзывать надо, да? Хотя... Может, надо как-то слева зацепиться? Хотя я вроде пытался. Как вперед, так никогда. Как назад, так всегда, пожалуйста. Да ты гамадрила, кусок! Что он еще мог сделать? If you need to take a break, it's okay. I've saved your progress. Блин, тут я улечу. Так. Дебил, блин. Да
Там опять это грёбаное место, в которое фиг заберешься. Вот надо было тебе улететь, а? Конечно, понятно, что по большей части я виноват, но, блин, это просто жопа какая-то. Привет, Лех. Какой вантус это молоток? Или ты намекаешь на то... Намекаешь на то, что он должен его засунуть в одно место, и тогда он липким станет и будет проще? This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down. Mary Pickford. Заново, блин. Это гребаное весло. Да что ты делаешь? Это игра. Она меня сведет в психушку. Лех, меня нормально слышно? Что тебе? Вроде да, но окей. Странно, что ты не уверен. Спокойно, спокойно. Посади себя, зря ты криво себя посадил. Вот как не надо, гравитация хреново работает. Что за хрень ты включил? Мужик, у тебя вкуса нет. Это эти, музыка работяг. Да блин, опять это грёбаное место. Как ты вообще в него умудрился провалиться? Может, я смысл игры не понимаю, может, в другую сторону надо было идти. А его пушка тянет постоянно в другую сторону. А вот дебила. Да ухватись! Постигни силу молота! Давай! Бля, вот тут надо зацепиться как правильно. Да блин! Ну что ж получалось?
Че эту хрень ты мне поставил? Я знаю, это проклятая музыка. Я знаю, если меня спросят, во что поиграть, я буду плохо знаком с этим человеком, и я буду его ненавидеть, я посоветую вот эту игру. Сволочь! Ведь почти. Не мог подыграть, а? Мы бы разработчику игры сказали, что нет. У нас это получилось сразу с сотого. Сволочь. Мудила! Педик. Одно легкое движение руки, и вы оказываетесь на дне. Общество. Да отпусти ты уже ее, да? Зацепись ты уже за этот дом. Прошло 40 минут, да. Прошло уже 40 минут. Я до сих пор туда, ну, там, где я оказался спустя минуты 4. И через 2 часа, мне кажется, мы тут же будем. И через 4 дня мы тут же будем. У меня наконец-то вырастет борода. Я буду бледным, тощим. А во всем виновата эта игра. The soul would have no rainbow, had the eyes no tears. John Vance Cheney. Что ты делаешь? Да чтоб тебя. Ну, вот у меня есть 2 часа, я буду стримить 2 часа до победы. До победы тогда я буду стримить эту игру 2 года. Рекорд Гиннесса побью. Даш! The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. C.S. Lewis. Я тебя, мужик, реально засуну этот молот в жопу, проверну. А потом достану оттуда и заставлю тебя завираться. О, все. Он испугался. Наконец-то угрозы подействовали. Не даже не думай. Хо-хо-хо-хо. Да зацепись ты уже!
Цензурная лексика у меня сейчас будет. Забанена, ты чё? Итак, сила, приди, пришла. Давай, давай. Блин, я думал, я там сейчас останусь. Окей. Да как ты так делаешь-то, а? Давай, давай, давай. И, давай, давай. И. Говна ты кусок! Что задается мне за вот этим камнем, если я смогу улететь, будет дно опять. Это, типа, знаете, такой шорткап. Чтоб миновать все препятствия. Да, блин. Я не понимаю. То есть, ты молот достаешь, ты врезаешься в тот фонарь, и тебя еще вниз отправляет. В какую сторону надо дернуть эту гребаную колотуху? Ой! Почти получилось! Но он же не мог мне позволить это сделать, да? Специально корявый такой муди. Это делаешь! Ой, блин! Вот это дерево, оно ж не интерактивное, да? И куда там дальше? Да что ты делаешь? Гамадрил ушастый. Так, ладно. Хорош ругаться. Давай, давай не в эту сторону, а? Пошу тебе. Давай, давай, давай. Да, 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 правильно, правильно, правильно. Давай. Братан. Держись. Ну смотри, я хотел по-хорошему, ты ж не хочешь. Я ж снова обзываться начну. Так, давай. Нам с тобой надо наверх. Окей? Не вниз, наверх. Ап. Сволочь. Так. Раз. Поехали! Плохая игра. Да как ты это делаешь-то? Чё тебя так туда за... Отправляет.
Привет, кофемен. Да у меня все игры в таком случае будут плохие. Я извращенец, я знаю. Ну типа, новая игра, все дела, инди, недавно. Наш нервы пощекотать. Вот он все вниз хочет, да? Ладно, нормальная игра. Если только ее проходить. А вот этот гад... ну он гад. Вот как? Наконец-то. Это грёбаная балка? Или как это называется? Фух. Я просто вот там не пойму, что делать надо. I feel within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet conscience. William Shakespeare. Я не знаю, как это назвать. Я плачу. Что там надо было делать? А может дальше нельзя пройти? Это типа конец игры был, да? Какого хрена, там же не за что было зацепиться? У меня судороги в руке. Вы меня еще к тому дереву гребаному отправили в самом начале. Ох. Да зацепись ты уже за этот камень. Я не могу. Да она отправит. Да я буду даже если помалкивать. Чтоб игра меня дальше отправила, нужно забраться дальше, а я не могу. Это ужас какой-то. Да пребудет со мной сила, Люк. Спокойно, спокойно. Вот я не знаю, вот человек, который вот придумал эту игру, вот он реально что думал? Типа, давай я придумаю игру, которую хрен пройдешь или что? Мне приснился сон про чувака в горшке. С молотком, и он сбирался наверх и не мог забраться. You cannot now believe that you will ever feel better. But this is not true. You're sure to be happy again. And knowing this, truly believing it, will make you less miserable now. Abraham Lincoln. Я поверил, я поверил. Мне стало легче. Давайте. Игра, я уже забыл, что ты меня отправила вниз уже 20-й раз. Эту яму я буду видеть в своих кошмарах. Я об этом забуду. И вот снова ты меня отправляешь вниз. Грёбаное весло. Если б не это весло.
Что она вообще-то делает? Кто туда ставил весло? После этого стрима не будет. У меня сегодня 2 часа выдалось. Завтра Dark Souls будет. Вот, я просто 8 по МСК уже все буду, поэтому вот. Инди-игра. Я так, пострадать пришел. Жилось нелегко, видим. Что-то мне кажется, чем выше ты заходишь, тем потом сложнее тебе забираться заново. Может, я типа раздражен. Хотя с чего бы это? Мне кажется, он сам в ч... Он родился в чане, он как этот, как раки делают. То есть он родился вместе с чаном и рос вместе с ним. Вот, в какой-то момент понял, что он не может передвигаться просто так, обзавелся молотком. Такой же вопрос, как и про весло. Весло, наверное, тоже там родилось. Вот. Его поливали, оно выросло большим. Большим и, и сильным веслом, который теперь всем мешает. Теперь она мешает этому человеку. Она говорит, что вы всю жизнь угнетали мой род, заставляли весла грести. А теперь я буду вам мешать забраться выше. Есть такие подозрения, что весло здесь не просто так. Оно мстит. Так, окей, я даже на этот камень теперь не могу забраться. Супер. Отпусти, отпусти эту ветку, отпусти, прошу тебя. Отпусти ветку. Молодец. Хороший мальчик. А теперь пошли себя куда подальше. Окей, окей. Все будет. Все будет. Все будет хорошо. Да, блин. Чувак, я тебя самолично задушу. Давай, давай, давай. Да наверх лети, сволочь! Давай, давай, давай! О, да! Я миновал это гребаное весло, я миновал этот гребаный дом. Сейчас я снова внизу окажусь. По сути, надо запускать вверх, но это не всегда легко. Так, окей, прогресс. Прогресс, я сказал. Куда ты? Куда ты? И
видишь, что захотел, а? И... Мне снова этот гребаный камень виноват, как надо. В игре такие забавные чекпоинты. Так, игра поддерживает трекпад. Я не знаю, что это такое. Сдается мне это что-то вроде геймпада. То есть... Вот, используем трекпад. Надо будет потом глянуть, что это такое, может с ним проще. Хотя маловероятно, что я игру, в эту игру вернусь. Куда ты? Существо лысое. Хотя с геймпадом, мне кажется, тут посложнее будет. Хотя куда уж сложнее, спрашивается. Так, я снова тут, окей. Я сказал, я снова тут. Ты меня слушаешь, парень, а? Разомнем пальцы. Не сработало. Хорошо, еще раз. А, окей. Ну, значит, нельзя. Значит, игра вообще не консольная. Они решили консольщиков пожалеть. Чувак, может ты воду у себя там вылишь, а? Это вообще вода или пот? Блин. Мужик. В горшке со своим потом. Ужас. Mm.
Да блин. Что ты все на этот мусорный ящик-то хочешь упасть? Намеки, да? И... Парень, не раздражай меня, прошу тебя. Он все пытается, все пытается. Блин, сложно себя запускать. Это было клево. Даже не знаю, может быть, я что-то не понимаю. Может, есть какая-то золотая кнопка, такой на нее нажимаешь, он сам цепляется. Золотая кнопка, золотая. Золотая кнопка. А он в этот камень, что ли, врезается, я все не могу понять. Который справа. Да приземлись ты уже. Ой, ты имбецил, а? Не цепляйся ты. Итак. Так я ж пытаюсь прыгать-то вправо. Почему влево-то летит? Что-то не то делаю, ей-богу. Давайте молот левее немного возьмем. В таком случае вот как-то. Вот так. Да, так было проще. Немного, конечно, но проще. Да не, опять вправо полетел. Ой, то есть влево. Да, игра, как ты в одном и том же месте проходишь все по 100 раз. А может даже по 1000. По 1000. По 1000. Да что? Я уж только обрадовался. Давай, ушастый, прыгай. Так, ну это уже какой-то прогресс был. Небольшой, конечно. Драйвер на соседнем стриме. Наверное, это уже прошел.
Джук! Да! Я живой! Тебе все не имется, да? О-хо-хо-хо. Я только что увидел всю свою жизнь. Да куда ты? Не хочу я снова всю твою жизнь видеть. Блин, там как-то нужно легонько себя запустить и ухватиться за край, и потом себя снова запустить. Это просто капец. Мы тут. Что делать? А ты подтянуться можешь? Да подтянись ты уже. Легонечко, легонечко. Подтянись, подтянись. Уйди, уйди левее. Левее сказал, уйди. Да он издевается. For years now, people have been predicting that games would soon be made out of prefabricated objects. And assembled into a game. And for the most part, that hasn't happened. Because the objects in the stores are trash. I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are. I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Things are made to be consumed and used in a certain context. And once the moment is gone, they transform into garbage. In the context of technology, those moments pass by in seconds. Yeah. Всё. Теперь можно спокойно умереть. Давайте проверим, умрем ли мы спокойно дважды. Да что ж такое? Страдания, они такие. Итак. Ну, он все хочет улететь. Да зацепись ты уже. Я даже там уже мышки-то не двигал. Это игра. Так, окей, я почти уже к какому-то нормальному месту там пришел. No. Ведь реально близко с пропастью можно улететь. И никогда не вернуться. Over time, we've poured more and more refuse into this vast digital landfill that we call the internet.
It now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and unused. When everything around us is cultural trash, trash becomes the new medium, the lingua franca of the digital age. And you can build culture out of trash. But only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy. Не очень понял, что там надо было сделать. Типа, на тут кран есть, что ли, или что? Блин, это реально проблема. Помаленьку. Такая ручная работа. Более интересная. Ну, и они тоже будут. Да это просто игра недавно вышла, я что-то решил. Почему бы и нет? Все будет. Так. Как тебя отпустить? Давай. Немного вверх и на себя. Эй! А. Что-то получается, окей. Вроде правильно делаю. Maybe this is what digital culture is. A monstrous mountain of trash, the ash heap of creativity's fountain. A landfill with everything we ever thought of in it. Grand, infinite, and unsorted. Я делаю что-то невероятное. О! Нормальная поверхность, да? Да, нормально. Окей. Это нормальная поверхность. There's 3D models of breakfast. Gen X's fanfic novels, scan magazines, green screen Shia LaBeouf, banned snuff scenes on LiveLeak. Facebook's got lifelike bots with unbranded adverts and candid shots of Kanye and Taylor Swift mashups, car crash epic failed GIFs, Russian dashcam vids, discussions of McRibs, discarded, forgotten, unrecycled, muddled, rotten, untitled. Чё, с авторегистраторов разве популярные русские видео? Окей. Философия, типа. Хотя в такой игре какая философия? Everything's fresh for about 6 seconds until some newer thing beckons and we hit refresh. Ты издеваешься, что ли? And there's years of persevering, disappearing into the pile, out of style, out of sight. Пацан! Чё ты там делаешь? Как ты туда забрался? Или мне на те коробки справа надо? Я еще не постиг дзен, хотя я уже на него не ругаюсь, наверное, минут 5, может больше. Может быть, я постиг дзен. Я только что постиг не дзен, а кое-что другое. Ой, куда ты? У меня время еще есть, продолжай. Вот это да.
Игра меня один раз спасла, но оттуда было сложно выбраться. А вот и мы на дне. Я так и не понял, вот из-за этого пацана на горке куда надо. Сдается мне, реально надо было на коробке. Потому что у того пацана ты вообще не цепляешься ни за что. Ёбаные игры. Рейда. Да. Сволочь гребаная. Кстати, Кофеман, ты говоришь, есть более хорошие хардкорные игры, а какие, к примеру? Ну, я имею в виду инди. А то я их могу постримить. Мне, в принципе, инди-игры нравятся. Я вот тут Чучело недавно стримил. Проникся. Но это не хардкорная игра, конечно. Хотя смотря для кого. Что ты делаешь? Ха! Я был близок. Штирлиц еще никогда не был так близок к провалу. Было хорошо. Хорошо пошло. Реально скоро рука устанет от таких движений. А, блин. Спокойствие, только спокойствие. Do not stand at my grave and cry. I am not there. I did not die. Mary Fry. Давай, давай, давай. Спокойствие, только спокойствие. Мы еще не с такой высоты падали. Смысл игры в том, что ты тренируешь кисть своей руки, чтобы проходить более жесткие игры. Ты делаешь? Вот, все правильно. Остановись, остановись, отдохни. Все будет хорошо. Да.
Доберемся до врача, из тебя вырежут этот горшок. Оптимистичным будь, парень, будь оптимистичным. Это соли святилище. Так игра называется? Не слышу. Среди инди-игр, которые Souls-like, я Hollow Knight типа видел. Ну вот, а такую еще нет. Надо будет глянуть. Так. Силенок недостаточно. Спокойно, спокойно. Не нервничаем, отлично. And Sanctuary. Окей, глянем. Интересно, много людей вообще эту игру прошли? В конце, наверное, чувак такой стоит. Ты только туда забрался, он такой. Это Спарта, и с ноги тебя вниз. Типа невозможно ее пройти. The vertical wall here has a way of getting harder the more times you try it. I think anger makes you swing the hammer harder, and that can push you away from the wall. Блин, я, кажется, понял, зачем молоток. Когда он все это пройдет, он такой со злобы начнет спуститься вниз и все расфигачит. Я бы так поступил. Да сволочь! Купи себе кирку! Блин, не могу нормально зацепиться. Да что ж такое? И раз, и два, и тебя вылечу. Возьми это гребаный молот и уцепись наконец-то. А, блин. Хорошо. Я не сдаюсь. Да, блин. По-моему, этот чувак сам разочарован. А тут он прыгает, тут он далеко не упадет. Блин, почти ж получилось.
Может, тороплюсь я? Это всегда моей проблемой было. Блин, зря у парня, конечно, волосы не растут. Было бы забавно. Спокойствие, только спокойствие. Давай, давай, давай. Блин, неправильно игру назвали. Надо было вниз и снова вниз, и снова, снова вниз. Это больше бы определяло эту игру. Блин, я уже реально застрял на одном месте, какую-то фигню страдаю. Такое ощущение, что даже не стараюсь. Что у меня там мышка скрипит? Обо что? Секунду. Так, вроде так получше. Почти. Почти. Полтора часа я уже забираюсь на эту грёбаную гору. Полтора часа. Какой-то грёбаный геймдизайнер трахает мне мозг. Да, блин, ну... Я ж не двигал мышкой. Мне всего лишь нужно было, типа, приземлиться. Горизонтально. Горизонтально, вертикально. Titan Souls видел. Это там, где типа соединили Dark Souls и Shadow of Colossus. Да. Это я видел. Сам не играл. Можно тоже попробовать. Я тут чуть не помню, она сложная типа или нет. Скорее всего, сложная. Да блин, да зацепись ты там уже, а! Пойму, в первый же раз лучше получалось. Что изменилось? Реально, первый раз ты проходишь нормально, а потом какие-то проблемы начинаются. To live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering. Фридрих Ницше. Как ты так умудрился-то, а? Грёбаная балка, а? Ведь только получилось и сразу вниз. А вот про это тоже ничего не слышал. Там наверняка летать надо будет. Я не знаю там, что могли назвать. Крылья Ви. Кто такой или кто такая Ви? Или это страна?
Так, Фьюри читает. Фьюри, наверное. Фьюри, там эпсилон на конце. Или может это Фьюрай? Да. Иногда мои знания английского меня поражают. Hang in there. Don't let it get to you. Блин. But also, let it get you a little bit. В смысле, держись, не унывай, в то же время совсем чуть-чуть. Так я офигел, да? И little bit. Я так и знал, что разработчик хочет, чтобы мы унывали. Итак, раз. Ты, блин, говнюк. Я даже уже нормально стал то место проходить. А с вот этим теперь проблема. Я понял, мне сегодня реально кошмары снится будут. Как я застрял в горшке и пытаюсь убить какого-то лысого чувака молотком. Я гонюсь за ним, он такой ха-ха-ха, и убегает меня на двоих ногах, а мне приходится с молотком за ним. При помощи молотка наяривать. Я тебя убью, блин. Life is a mosaic of pleasure and pain. Grief is an interval between two moments of joy. Peace is the interlude between two wars. You have no rose without a thorn. The diligent picker will avoid the pricks and gather the flower. Satya Sai Baba. Не падать, не падать. Sorrow is my own yard, where the new grass flames as it has flamed often before, but not with the cold fire that closes around me this year. Давайте вернемся к тому месту. William Carlos Williams. Падай, падай. Дайте мне отсюда уйти. Я знаю, в этой игре можно погибнуть. Блин, сволочи. Ладно, народ. Давайте уже на сегодня все. Не знаю, вернусь я к этой игре еще или нет. У меня просто время уже заканчивается. Спасибо, что смотрели. Вот. Завтра, как я и обещал, Dark Souls. Подберу какую-нибудь еще инди-игрушку на следующую неделю. Ну, там, Fable, возможно, в субботу. Все, давайте. До новых встреч. В смысле, Лех, я тоже пошел. Давай, спокойной ночи.